Всем привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал. Ну вот и настало время снимать это долгожданное мною видео о том, чем я занимаюсь, мое хобби, которое заняло все практически мое лето. Мне было так интересно творить вот эти вот все вещи, которые я буду сегодня вам показывать. Я надеюсь, что вам это видео понравится. Если вам уже нравится начало, не забудьте поставить лайк и, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Если вас заинтересует, если вам станет интересно, как я делаю такие вещи, мы с вами можем сделать несколько видео типа мастер-класса от меня, как я это делаю, что я использую. Я думаю, что это видео будет очень интересно девочкам-подросткам. Так что если у вас есть дети, братья, сестры, мальчикам тоже это очень интересно. Я знаю таких мальчиков, так что если у вас есть дети, если у вас есть сестры такого возраста, обязательно тоже подпишите их на мой канал. Ну и давайте наконец-то же приступим к самому главному. Вот эти все богатства, которые я накопила за целое лето, накопила. Я их немножечко здесь разложила, чтобы было проще мне брать. Значит, это у нас натуральные камни, ну а это так, немножко по цветам и все, что осталось. Давайте начнем с того, что я вам немножко расскажу обо всем этом. Значит, давайте начнем с того, что я немножко расскажу вам о всем вот этом. Я для того, чтобы изготовить какую-то из этих вещей, использую фурнитуру. Фурнитура здесь, сразу говорю, вся самая обычная, из самых обычных материалов. Это не серебро, и уж подавно не золото, как вы, возможно, подумали. Я использую обычную бижутерию. Для того, чтобы сделать какую-то из этих вещей, я использую фурнитуру. Фурнитура у меня самая обычная, хотя я подумываю о том, что для натуральных камней неплохо бы использовать все-таки серебряную фурнитуру. Это будет немножко дороже, но зато это будет жить веками, а не темнеть, не облезать и так далее. Что еще использую? Я использую, давайте здесь вам покажу, например, на таком браслетике, да, я использую... Использую вот такие бусинки разные. Ну и для ниток я называю вот эти вот все штучки, да, длинненькие. Я называю все вот длинненькие штучки нитками. Все длинненькие вот эти штучки я называю нитками. Для ниток я использую бисер разный. Я понаходила у себя уйму бисера. Оказалось, что у меня просто такие склады бисерные, потому что я очень много вышивала бисером. Как-нибудь тоже вам обязательно это все покажу. Ну, давайте приступим, чтобы долго не затягивать, да. Давайте начнем с вот этого набора. Это, кстати, один из первых наборов, которые я сделала. Я не люблю, сразу, кстати, вам говорю, не люблю голубой и синий цвет, но есть вещи, под которые это смотрится очень красиво. Например, джинсовые вещи или джинсовые, кому как нравится. Очень это такие цвета выигрышно с ними смотрятся. Какие-нибудь летние белые рубашки, блузы. В общем, все это очень круто и выигрышно смотрится. Давайте я попытаюсь сфокусировать. Смотрите, какие красивые здесь бусины, как будто внутри роза. Такая бусина в бусине. Вот такая нитка. И к этой нитке у меня есть вот такой браслетик. Здесь еще есть дополнительные такие бусины. И очень удобная застежка. Очень удобная застежка. Я часто использую ее. Ну, прям раз и застегнул. Потому что браслет всегда, как вы знаете, неудобно застегивать. Дальше. Дальше я сделала две вот такие подвески. Они очень похожи используемым камушком таким. Дальше я сделала две вот такие вот
нитки. У них одинаковая бусина в центре. Очень она классно смотрится, мне очень понравилась. Я единственное использовала другие держатели. Сейчас я вам поближе покажу, сфокусирую. Вот. Смотрите, как это круто смотрится. Очень круто. Мне нравятся вот такие вот вещи. И можно одевать вместе, можно одевать не вместе. Мне кажется, очень интересно получилось. Ну и вот такая голубенькая просто ниточка. Я очень люблю делать, мне очень нравится делать бусины сбоку. Часто сможете у меня сейчас увидеть, что я делаю бусины вот на боку. Вот эта бусина должна быть у нас на боку. Вот приблизительно так. Почему-то мне так нравится, знаете, какая-то такая изюминка. Вот. Дальше. Переходим к зеленому цвету. И тут я вам хочу сказать, что это один из моих самых любимых цветов, но ни разу ни одна из зеленых вещей не была мной одета. Не знаю почему, как-то так получилось, что не было под что, уж очень они нарядные, а я особо так никуда не ходила, поэтому вот повода просто не было, но надеюсь, что этим летом уже повод найдется куда-то выгулять такие эти вещи. Смотрите, вот такой набор. Я вам уже браслетик показывала. Здесь вот прям очень мне по душе вот эти вот держатели. Такие они красивые. Сердечко. Здесь тоже такое сердечко красивое. Вот очень. Тоже оно, кстати, сбоку. Очень такое милое, девичья. И вот такая застежка. Тоже, кстати, вот из той же серии. Они мне очень нравятся. Но здесь, смотрите, розочка. Девичье такое украшение, да. Дальше. Уже видели вы у меня эти бусины на прошлых украшениях. И здесь я тоже их решила использовать. Очень здесь красивый цвет бисера. Смотрите, такой зеленый с блеском. Ну, вот такое. Его, кстати, я, по-моему, пару раз таки одевала, мне кажется. У меня есть серьги подобного цвета, и это очень красиво смотрелось. А вообще мне напоминают, вот видите, здесь такие держатели очень восточные какие-то. Вообще мне напомнило какое-то восточное украшение. И еще один зеленый вариант. Эти бусины мне привезла мама из Израиля. Вот эти две и вот эти вот бусинки, они из Израиля. Я под них подобрала мелкий бисер. Это перед. Мне нравится делать застежки спереди. Почему-то вот как-то, не знаю, полюбилась мне эта тема застежки спереди. Смотрите, как прикольно. Но здесь оказался один нюанс. Вот эти бусины оказались очень крупными и не очень удобно застегивать застежку. Поэтому, скорее всего, я буду его переделывать. Но сочетание цветов мне прям очень нравится. Двигаемся дальше. Прямите так ASMR-ный такой эффект получается. Давайте дальше двигаться. Что у нас здесь? Вот такая вот ниточка красная. Эти бусины мне напоминают планету Марс. И, в принципе, с этой задумкой они покупались. Но здесь тоже произошел один нюанс. И я хочу предупредить тех, кто вообще будет делать бижутерию после меня, после этих видео, кто вообще будет пробовать. Вот видите, что такое фурнитура желтого цвета. Вот во что она превращается, при том, что я эту нитку одела всего лишь пару раз. К сожалению, да, поэтому не люблю я желтый цвет фурнитуры. И большая часть, это, кстати, по-моему, единственная моя нитка с желтой фурнитурой, большая часть, практически все у меня с серебряной фурнитурой. Под серебром, да, потому что вот происходит вот такое, хотя вот эти шарики, все это очень прикольно смотрится под футболки, какие-нибудь белые, красные, круто все это выглядит, но, к сожалению, придется тоже переделать, потому что это не дело, что оно так облезло и потемнело.
Дальше такая обычная ниточка. Это, кстати, моя большая любовь. Бусины под жемчуг и, в принципе, жемчуг. В этой ниточке единственное, что интересно, я попыталась здесь воссоздать градиент. Если вы видите, передает ли эта камера, что здесь есть переход от светло-розового к темно-розовому и совсем такому белесому розовому. Вот такая вот ниточка. Они две параллельные бусинки. Красиво смотрится. Дальше есть вот такая у меня ниточка, очень нарядная, очень блестят камушки. У меня где-то еще были такие сережки, но сережки как-то не прижились у меня. А вот ниточка очень прижилась. Я не могу вам передать ее цвет и даже не могу сказать, что он мне напоминает. Вот не знаю, даже вот впервые не могу описать цвет, который я вижу. Но красиво, очень-очень красиво смотрится. Смотрите, какая. Как капельки, да, такие. Красиво. Дальше. Дальше есть вот такая вот белая ниточка, тоже с имитацией жемчуга. Это такой уже больше каждодневный вариант. Можно каждый день носить вместе с цепочкой. Смотрится очень красиво, так необычно. Сейчас вообще очень модная тема вот этих нитей из бисера. Не просто так я начала их делать. Увидела, и мне прям так понравилось. У девочки с цепочкой тоненькая была, где-то какая-то такая вот нить. И вот поэтому я вам говорю, что в принципе это такой каждодневный вариант и очень модный вариант. Тоже такой каждодневный вариант, но это уже чокер, это прямо под горло, под горло, под горло. Тоже сбоку, вот это вот должно быть сбоку немножко, вот эти две бусинки. Если вы присмотритесь, видите, что здесь бисер такого серебряного прям цвета и черного. Очень красиво смотрится, я его очень часто ношу, хотя я небольшой любитель чокеров, мне почему-то в них не очень удобно, не знаю почему, но вот неудобно. Но это исключение скорее из правил. Дальше, что у нас тут? Такая вот розовая ниточка, очень я полюбила этот розовый цвет в последнее время, такой нежно-нежно-розовый, люблю лак для ногтей такого цвета и в принципе люблю такой цвет. Здесь такие нежные бусинки, если вы хорошо присмотритесь, здесь не очень хорошо это видно, здесь кроме бисера есть еще, сейчас сфокусируется камера, тут есть еще такие красивые бусинки, которые бисеринки, бусинки, это бисеринки скорее, которые очень красиво переливаются на солнышке. Дальше, это я делала под какую-то вещь, не помню под какую, я не люблю такой цвет, вообще, ну, вообще не моя тема, но мне под что-то было нужно, и я сделала, ну, это скорее уже даже больше колье, с вот такой очень оригинальной застежкой, мне она очень понравилась, вот видите, так раз, очень удобно, раз и застегнул. И как раз к вот этой застежке у меня есть вот такой вот, и как раз вот к этой вот, как раз к этому колье у меня есть вот такой вот браслетик. Вот браслет с такими же вот бусинками, и тут смотрите, что у нас сова. Красивая, такая прикольная совушка, да? Люблю я вообще тему совушек в бижутерии. Дальше, что у нас здесь? Вот такая вообще самая обычная сиреневая нить. Тоже такой для меня сложный всегда был цвет сиреневый, но почему-то вот в этой нити он мне очень нравится. И я сделала еще такой тоненький обычный браслет, самый вообще обычный. Вот так это все смотрится. Здесь несколько цветов сиреневого оттенка. Здесь несколько оттенков сиреневого и несколько вариантов, я бы даже сказала, потому что один такой
Здесь несколько вариантов сиреневого цвета, а здесь вот просто такие бусинки. Единственный нюанс, неудобно одевать, надо брать скрепку, цеплять и при помощи нее закрывать. Но это нюанс всех таких браслетиков. Вот такой тоже комплект. Дальше один из моих самых любимых. Дальше одна из моих самых любимых нитей. Я вообще прозрела, когда узнала, что бисеринки не черного цвета, потому что делала я его как черный комплект, вот с такими бусинами, но оказалось, и даже если вы, наверное, сейчас присмотритесь, вы увидите, что это темно-темно-темно-зеленый цвет, но это видно либо очень сблизи, либо при хорошем освещении, поэтому я его, в общем-то, ношу как черный. Это, кстати, тоже тот случай, который можно одевать вообще под все и каждый день, и здесь самое классное, это опять же вот эта застежка, очень я их люблю, все так просто, застегнул и пошел. Дальше сделала я вот такой вот простой комплект, но тем не менее, кстати, я его очень много носила летом. Почему-то он мне пришелся по душе, скорее всего, потому что я очень люблю такие минималистичные вещи. Вот самый обычный такой вот браслетик тоже с застежкой с этой, и вот он такой, и такая вот под него ниточка. Мне кажется, это очень мило, это очень нежно смотрится. И это тоже такое на каждый день, под все летом, под какие-нибудь сарафаны, под какие-нибудь блузы, футболки, под все, что вы хотите. И что у меня здесь осталось из таких простеньких вещей? Это вот такая штучка. Она такая простенькая, да не простенькая, сделана с задумкой галстука, то есть вы продеваете и подтягиваете. И, в общем, вот на шее это выглядит приблизительно вот так. Здесь золотистые бисеры, опять же, бусины, имитация жемчуга. И вот такая закрывашка, и, кстати, да, это вот вторая закрывашка золотистого цвета, и тоже она уже мне не нравится по своему виду. Бе-бе-бе-бе-бе, не делайте золотистые закрывашки, с ними будет вот все то же самое. Так, что у нас здесь осталось? Осталось вот 3 браслетика, я вам просто хочу показать, они самые обычные, вот такой черный, он очень тяжелый, хотя не натуральный совершенно. Я его, кстати, часто ношу, но недолго, потому что у меня рука устает. Вот, это такие классные у него фиксаторы, сейчас я вам покажу, такие, знаете, кажется, что старинные, вот. Такой вот браслетик тоже такой лето, ах, лето, да, такой красивый. И тут, смотрите, какая золотая рыбка. И вот этот браслет, который мне не нравится, я его не люблю, даже одевать не буду, я его переделаю. Сильно здесь много всего. И, ну, в общем, короче, не нравится он мне. Да. Так, ну и мы приближаемся к самому интересному, самому интересному, это натуральный камень. И вот такая вот подвесочка есть. У меня таких, кстати говоря, 2. Тоже спереди застежка. Очень люблю спереди застежки. Это такая, я это называю имитация цепочки. Вот если не хочется одевать цепочку, вполне себе за нее сойдет. Такой серебряные мотивы здесь, да, у меня есть такая вторая цепочка. У меня есть вторая такая нитка, я их ношу вместе. Одна короче, другая длиннее. Ну, вот нравится мне. И мы приближаемся к самому интересному. Это то, что приближаемся к самому интересному. Это натуральные камни. То, что сделано мной из натуральных камней. И то, что я очень часто ношу. Итак, давайте сразу посмотрим 2 вот этих браслета. Это, господи, это розовый кварц. Моя большая любовь. Я очень люблю розовый кварц. Прям обожаю. И я их обычно либо ношу вместе, но не знаю, как-то вместе, если я их ношу, то мне это напоминает больше цыганский табор, если честно. Вот, они как бы
На одном есть подвесочка, на другом нету. А так вот здесь я использовала такие бусинки. Смотрите. И здесь вот еще есть такая подвесочка. Баночка с любовью. Очень я люблю розовый кварц. У него шикарный цвет. Здесь такой, видите, здесь такой глянцевый кварц, а здесь матовый кварц. Смотрите, какой красивый цвет розовый. Вот прямо нежнятина, прямо такая нежнятина, нежнятина, нежнятина. Дальше. Камень близнецов, агат. Черный агат. И у меня много здесь агата, ну как много относительно, да. Черный агат — это самый-самый-самый камень близнецов. Это талисман близнецов. Я очень часто ношу этот браслет, и, признаюсь честно, я сняла его с себя для видео. Смотрите, у меня черный агат, смешанный с сиреневым агатом. Я сейчас вам попытаюсь. Вот сиреневый агат, да, вот тут есть вкрапление. И вот такая ладошка. Увенчала это все. Такой браслет немножко у меня. Вот так. Черный агат. Очень круто вообще смотрится агат. Он так, знаете, сразу видно по нем, что это натуральный камень. Продолжая тему агата. Тоже агат, только такой серо-молочный агат. Такой, смотрите. Очень тяжелый тут камушки большего размера. Он очень тяжелый. Я долго не могу с ним ходить. Не потому, что он мне мешает, а потому, что он тяжелый. Вот такой агат. И вот такой листочек я к нему. Что-то мне показалось, что здесь очень актуальна тема листочка, потому что мне вот здесь вкрапления напоминают какие-то такие осенние мотивы. Поэтому здесь листочек. Следующий агат. Здесь агат с розовым кварцем. Я совместила два камня, вот так. Вот голубенькие камушки — это агат, розовый — это кварц. Здесь, кстати, кварц есть большего размера, чем в тех браслетах. И здесь у нас тоже что-то есть. Здесь у нас опять сова. Но я же говорю, я люблю такую эту совью тему в бижутерии. Вот совушка такая. Дальше. Что у нас здесь с вами еще есть? Вот такой браслет. Это перламутр. Я небольшой любитель перламутра, сразу вам говорю, но мне очень понравился этот цвет, такой серо-синий-серый. Очень он красивый, и под некоторые вещи вы могли меня видеть, по-моему, в нем в позапрошлом моем видео, или в прошлом, не помню, в каком вообще видео я где-то была. В этом браслете. Здесь у нас серебряная подвесочка, вот такое солнышко. Очень круто смотрится с рубашками синего цвета, вот прямо бомбезно, либо с такими летними тонкими белыми рубашками. Такая вот красота. Давайте уже заканчивать тему, наверное, не заканчивать, еще тема браслетов еще есть. Это тоже перламутр и две жемчужинки. Здесь у нас увенчан он вот такой вот подвесочкой. Это браслет на ногу, но тут можно видеть, что он гораздо больше, чем на руку. Летом очень красиво смотрится на ножке, а какие-нибудь такие босоножки, тоненькие, аккуратненькие. Такой, смотрите, как красиво, мне кажется. И два браслета, которые я часто ношу вместе, часто ношу по отдельности. Это вот жемчуг, натуральный речной жемчуг, белый жемчуг. И вот такая израильская черепашка. Это мне мама все привозила. И тут очень, кстати, красивая застежка, смотрите. Сердечко. И, кстати, вот эти застежки вообще серебряного цвета, очень многие со мной попадали по... И, кстати говоря, вот застежки, да, я смотрю здесь под серебро, некоторые попадали со мной и в воду, я забывала снимать, и ничего с ними не происходит. А вот, к сожалению, желтыми я показала, что так мы с ними не то что под воду, мы с ними там ходили пару раз. И вот такой вот розовый браслет. И тут у нас тоже... Видите, красивая ракушка, такие милые нежные браслетики.
Ну и что у нас здесь осталось? Да? Что у нас здесь осталось? Остались у нас здесь бусы и... не только бусы, еще одна ниточка осталась. Ниточка, которая... Боже, я ее ношу, наверное, практически постоянно, потому что она мне напоминает каучук. Вот этот вот цвет бисера мне очень напомнил цвет каучука. Ну, каучуковых... Мне очень напомнил цвет каучука. И вот очень-очень часто, ну, прям чуть ли не каждый день я ношу эту вещь. Вот она мне как-то дополняет мою серебряную цепочку. Здесь, кроме бисера, есть еще жемчуг натуральный. И вот такая красивая, опять же, застежка с сердечком. Ну и что у нас здесь с вами осталось? Ху-ху, да, остались бусы. То, что для меня всегда самое тяжелое носить. Я небольшой фанат бус, но есть бусы, которые я ношу с удовольствием, это вот эти, а есть, к которым я привыкнуть не могу, например, вот эти. Это жемчуг серый, вот он, и к нему подобранный бисер. В принципе, достаточно красивая вещь получилась для тех, кто такое любит. Я небольшой любитель, не знаю, мне кажется, это очень вычурно. Хотя недавно я одевала какую-то рубашку, уж не помню какую, и решила примерить. Это выглядело достаточно пристойно. И, возможно, я изменю свое мнение и все-таки попробую в этом походить. Но мне кажется, что просто вот этот бисер, ну такой, знаете, аляповатый, как я не знаю, как, достаточно аляписто, в общем, это выглядит. И не знаю, в общем, я попробую, я честно попробую это поносить. Дальше. Это бусы. Боже мой. Это гранатовые бусы. Эти бусы вначале были бусами моей мамы, потом они порвались. Я их перенабрала, сделала другую застежку. Я их сделала немножко меньше, чтобы они были типа чокера. И получилась вот такая вот вещь гранатовая. Очень здесь красивые, очень здесь классные, очень здесь необычная форма бусинок. Смотрите, квадратненькие. Нанизывать их, кстати, не очень удобно, но тем не менее, какой мы имеем красивый эффект, да? Классные бусы. Но опять же, я небольшой любитель граната, это скорее для того, чтобы просто было переделать. Очень красивые бусы, поэтому хотелось их все-таки сделать. И моя любовь, да, моя любовь, моя большая любовь, это жемчужные бусы, которые я делала с особой любовью. Очень мне нравится вот здесь прямо вот этот хвостик, я от него в дичайшем восторге. Здесь вот такая закрывашка, которая, кстати говоря, потемнела, хотя она была, по-моему, под серебро сделанная, но вот в этом случае потемнела, и, ну, я, может быть, возможно, очень много носила их. Носила моя мама летом, носила я, так что это бусы-любимчики. Ну, жемчуг это вообще отдельная тема, если вы когда-нибудь захотите видео о камушках, я вам с удовольствием расскажу, мне очень интересна эта тема, и ну, жемчуг это очень женственный камень, это очень нежный, это очень дорого смотрящийся на теле камень, это мое личное мнение, но красивее жемчуга может быть только жемчуг. Да, вот такой вот красивый такие вот бусы, такая ниточка, очень красиво, как по мне. Вот так-то, друзья, мы с вами посмотрели все, что у меня здесь было, все, что я сделала за сегодняшнее лето. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. До встречи в следующих видео. Подписывайте на канал своих... Надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, поставьте лайк. Не забудьте подписаться на канал. До встречи в следующих видео. Всего вам самого хорошего, всего вам самого доброго и пока-пока.